А на Ладе Гранте, что первого, что второго поколения, часто возникает проблема при езде по неровностям, скрипит что-то справа в подвеске. Непонятно что, да, и можно в поисках причины вообще там всю заднюю подвеску поменять, и скрип так и не уйдет. Но все на самом деле очень просто, и причина это вот. Вот он тросик. Тросик ручника. И вот так он скрипит. Вот и как бы это и есть причина.